Доброго времени всем суток. Я это снимаю свое первое видео. Хочу запилить на YouTube. История о том, как я решил сделать ремонт после ремонта на ВАЗ-2115, но с двигателем от двенашки, на именно 1.5 16-клапанный. Дело в том, что я когда собрал двигатель, точнее сначала я изначально его приобрел, этот двигатель, от товарища. Он был, так сказать, временем поеденный, но я решил сделать все красиво, расточил все поверхности, все сделал красиво, поршня ставил новые 124 на 12 вместо 12 обычных. Коленвал, все шлифанул, все красиво, все собираю, завожу, и тут ужас. Оказалось, что, точнее не оказалось, был производился очень сильный стук металла. Не в ГБЦ, в районе ГБЦ ощущалось, мерили, точнее слушали этим стетоскопом. И как оказалось, что стук был именно за прокладки. Дело в том, что я по незнанию, это просто мой первый движок, я лично сам все его перебираю в первый раз. Как я решил умничать, так как штатная прокладка имеет толстый размер свой, точный размер я не знаю. Вот тут где-то в интернете нагуглил от одних умников, решил поумничать сам. Поставил прокладка Made in Kalina, которая тонюсенькая, вот миллиметра, там доли миллиметра даже. Даже миллиметра тут точно нету. Но оказывается, не все так было просто по незнанию. Оказалось, дело в том, стук происходил именно металлический стук, прям жесткий, прям удары такие, не просто гидрики какие-то там клацания, клац, там на холодную или на горячую, то здесь такого не было. Здесь сразу при старте, независимо от температуры рабочей, нерабочей температуры, от оборотов, все это не имело никакого значения. Стук был очень сильный, очень узашный. Очень понятно. Дело в том, что я начал ездить по мастерам, все смотреть. У тебя это гидрики, что-то поршня, не поршня, все болтается, не болтается. Болтаться все здесь не может, потому что все здесь новое. Люфтов не ощущается никаких. Но есть одна маленькая ощущаемая разница в том, что при работе двигателя нагар происходил неравномерно. И вот оно видно, место удара, где бились поршня. А бились они, как оказывается, об прокладку, потому что штатный размер цилиндра 84, у меня под первый ремонт 84,2 расточен был. Блин, фокус сейчас поймает, не поймает. Блин, как тут снять-то? Ну-ка, снимай, давай. Так, фокус ловить почему-то не хочет. Сейчас получше сделаю. Тут не видно. Короче, здесь 84 ровно стоит миллиметра. А я поставил Kalina прокладку на этот блок. И у меня получилась вот такая разница ощущаемая. Тут, по-моему, 86 или сколько там миллиметров. Я вот только что снял голову. Вот прям по горячим следам, так сказать, снимаю видео. А сейчас сколько здесь в голове. Ой, в ГБЦ для Kalina 88, здесь где-то 87,5, 88 миллиметров. Оно даже видно, вот здесь вот нагар, здесь нет, не видно, вот он видно, вот он нагар на прокладке именно.
Вот. Так что решил сделать как лучше, а получилось как хуже. Но это только по своему невниманию, потому что никто мне не подсказал, я сам не знал. Как мне казалось, что двигателя горшки были одинаковые, оказывается разные. Так что, если будет стучать двигатель, это может быть одна из причин того, то, что вы, ну, чисто фактически, тоже может по незнанию, я не буду никого осуждать, что не поршня стучат, как мне уверяли, что там вообще даже не шатаются. Хотя зазоры все видны, термические, но ни одного люфтика нету. Не то, что когда я приобрел, я тоже снял, прям ощущалось руками, можно было спокойно поболтать все эти поршня. И тут вообще мертво все. Так что это 400 рексов стоит с копейками, а это, я хрен знает сколько, даже не знаю, сколько покупал. Так что это может быть одна из причин стуков двигателей, потому что удары очень сильные были, и она прям видно, вот они, блески, где она там, фокус, китайский телефон, вот он блеск, это контакт с поршнем, поршень дашний, вот она, контакт с блоком видно. Блин, фокус-то работает, не работает. Так, вот он контакт видно с блоком, а это с поршнем. Вот это вот все находилось именно внутри цилиндра, в камере сгорания прям. И вот стук происходил прям вот по этой закладке. Но почему-то интересно, там еще с клапанами проблема еще не решилась. Стучал почему-то, ну, прям отчетливо сильно слышно было прям в третьем горшке. Ну, вот не знаю, что это. Сейчас поеду, отвезу голову, посмотришь, что там с клапанами. Если что, я вам опишусь или, может быть, еще попробую какое-то видео снять. Помогло ли? Решил эту мою болезнь, проблему стука двигателей. Стук очень был сильный. У меня уже по всей деревне раздавался этот стук, удар таким. Соседи спокойно слышали, что у меня движок стучит. Вот сделаю, посмотрю, не погнил здесь ни шатуны, ничего не повредило. Если все заработает, соберу, обязательно отпишусь, потому что в интернете начал искать, я тратил, блин, я не знаю сколько времени. У всех все одно: гидрики, поршня, гидрики, поршня, гидрики. Но, как оказалось, пока что гидрики все новые стоят. Специалист мне их проверял, продавливал, чтобы которые не были бракованы из завода прям. Вот я не знаю, что будет. Как все сделаю, соберу все в кучу, я вам обязательно отпишусь. Всем до свидания. Всем пока.